Сапожка Сергей Валентинович, бригада 66, механизированная. 5 августа я вышел выпить пиво, купил 2,05 пива, 2 подштучных сигареты, одну скурил, бутылку выпил и решил пойти домой. И метров за 200, за 150 от дома меня словили ТЦК из Новомосковска. Они меня отвезли. Она у московской, ну, горсовет или ДЦК, как оно там называется. Там я ночевал. Потом на второй день быстро прошли комиссию без всяких вопросов. У меня не было болезней серьезных. Ну, таких, как, ну, я знаю, там, рак, ВИЧ или там какие-то. То есть я здоровый, в принципе. Отправили меня, я не помню, как оно называется, этот лес... Ну там какие-то точки были. И они были несколько учебные, как распределительные. Палатки потом все-таки мужик раздвинул руки и говорит: Я не могу с ним ходить. Забирайте хоть кто-нибудь. И меня отдали в, в руки этих украинских военных. Ну, солдатов. Они нас там покупали. Ну и после этого. Приезжали к нам на плац, ну как мы их называли, покупатели. Были разные. Потом погрузили в этот в автобус. Потом мы ехали долго автобусом, пересадили нас в поезд. И два, два дня, ну двое суток нас везли поездом. И привезли нас в Ровное в Ровном уже я был на учебке два месяца. На учебке нас учили, ну, у меня был второй батальон, третья рота, шестой взвод. В втором батальоне было шесть взводов, мы как бы последний был. Нас там учили маршировать, шагать, прикладывать с левого плеча на правое плечо автомат, пригинаться, угинаться. В основном нас учили стрелять с Калашникова и бросать гранаты. Ну, с Калашникова я стрелял, но заряженные гранаты нам никогда не давали бросать. То есть простые мак макеты. Обучали медицине в система Марч, там натовская система как она расшифровывается, я не помню, но нам предоставляли, если там, допустим, пораненный человек, надо ему турникет наложить, если сильно глубокая рана, туда бинт положить, какие-то уколы делать, вдруг что, перенести его на носилках, ну вот такое все. Также нам рассказывали типы дронов, какие бывают, типы гранат, которые бывают, ну в принципе и все. Ну я чуть-чуть научился стрелять и все. Медицина слабая, даже помощь первой, ну как перевязать турникет, я смогу, ну а смогу ли я... То есть я там практиковался, а как на деле я ж никогда не испытывал этого. Какие уколы, кого я так это все не понял. Да и мало кто понял из нас. Ну вот была 66-я бригада, 60-я, я помню, по-моему, 54. 90 или 73, я не помню, какая-то 22, их там было много. Я попался вот на 66-ю, то есть она меня сама выбрала, которые рассказывали, что вот у нас хорошо, приходите к нам, кто хочет, добровольцы. Добровольцев было мало, в основном никто не хотел, ну, тогда они по списку выбирали уже, кто как им подходит. По оценкам, то есть мы когда тренировались, там оценки, как ты ходишь, как ты бегаешь, как ты стреляешь, и они поэтому уже смотрели, кто им нужен. Нас выбрало 4, 4 или 8 человек, я не помню. Потом нас разгруппировали. Один даже сбежал, было такое полностью, чтобы не служить. Было много побегов, было разное. Было. 5 человек, 3. Ну, так как я по наслышке слышал убежало где-то до 27 человек за эти два месяца. И был даже один суицид, то есть человек не выдержал, не хотел и повесился. Помню, что еще четыре из этих 27 примерно их вернули, словили их. Ну, кинули в яму, издевались там, как мы их называем, дрелы. Ну, это начальство наше, инструктора. Ну, все же они ну, пришли в себя где-то через неделю, через две, и все равно сбежали. Потом эта 66-я бригада забрала нас. Мы долго ехали на одной машине, потом а, на автобусе мы ехали через Киев ночью. Потом нас привезли на хату, обычный дом частный, мы там переночевали. Потом нас погрузили, отвезли в по-моему. Привезли там быстро документы делать оформлять, кто то что ты, там все с ноутбуками связано. Было такое, что вот, говорит, твой ну, паспорт, говорит, я говорю, у меня с собой нету паспорта, меня словили, ну вот так вот. Ну а говорит, подтвердите, подтвердить, ну короче, нужен идентификационный номер. Я помню, говорю, ну я же не могу на память помнить его. Телефон, говорю, давайте я позвоню домой, пускай продиктует эти цифры. Я позвонил, отец поднял телефон, нашли мой паспорт, продиктовали этот ну, идентификационный номер. Номер я, меня удивило другое, что я встал, смотрю документ, а он уже сделанный, и там есть идентификационный номер, все там есть. Но мне сказали все-таки копию паспорта сделать отдельно и опять же присылать идентификационный номер. Я заказал это посылкой. Но посылку я не успел получить, потому как уже меня отправили на позиции. Мы были еще как бы до учебка маленькая, которую обещали сделать две недели, 14 дней. Но на ускоренном варианте где-то 4-5 дней мы были там. И потом последний раз мы были еще на какой-то хате, нас двумя автомобилями возили, только уже по-разному, с разных частей не только с нашей учебки. И там уже нам сказали, бегом заряжайтесь, вот вам 4 магазина, далее еще полные заряженные две баклажки полтора литровых этих патронов снарядили нас с аптечкой далее чуть-чуть поесть одежды но все что в рюкзак уместилось нужно было по максимуму затрамбовать потом нас все загрузили в эмку Выгрузили нас, мы в посадке спали. Ждали 7 часов утра, пока солнце поднимется. Потом указ был по рации двигаться по карте. На картах были обозначены точки. Их там, вот я помню, 20-е, по-моему, начальная, И уже шли 50, там поочередно уже добирались аж до 70 какой-то. Ну, у нас позиция была 60-61 примерно. Но ну, Мы там обходили как-то кругами прятались от этих дронов. В общем, с 7 утра до 11 вечера мы добрались до этой точки. С передышками, и там больше всего мы прятались от дрона. Когда мы добрались до позиции, наше руководство, мы уже его не видели, оно только по рации общалось. У нас там был командир. Ну как, нас трое в наш блиндаж посадили. Один был, как он больше знал всех ему доверили это все, он не все нам говорил, я когда то у него и не спрашивал, иногда или спрашивал, он на меня смотрел, говорит, не заябывай. Ну, то есть я понял, что не нужно туда лезть. Нас было трое, нас посадили в блиндаж, и задача была отсидеть. Ну вот, перед нами было там четыре мужика, они сказали, ваша задача сидеть здесь, то есть мы их сменили как мыши сидите, вот там туалет, а вот там ручей с водой, выходить только по нуждам. То есть мы больше всего охраняли себя. Вот, три недели мы более-менее было тихо, да, были бомбежки, но как-то разбирали чужие позиции. Нас это настораживало, но мы думали, что все же, все же пройдем. Нам оставалось, вот, нам сказали, пять недель отбудете, придут плюсики, они вас заменят. Если, конечно, ничего не помешает. Я 4 недели от вот я ждал, в принципе, последнюю неделю или две хотя бы максимум. И вот разобрали одну позицию, другую позицию. Часто я по радио, по этой, по рации слышал, что вот кричит мужик, солдат, говорит, у меня ноги не работают, что делать, то-то, то Я -то, вы сидите, не выходите из блиндажа, шкиритесь. То есть Припасть в стенки и нагнуться И вот это вот передержать Эти взрывы Ну были такие которые погибли Остались там даже До сих пор эти трупы возможно Может быть кого-то эвакуировали Я это не слышал Отстраивайтесь Ну ничего страшного Что у вас блиндаж завалил Вы строите, роете лисьи ямы Вы же хотите жить Утром где-то в 7 часов Мы перед этим ночь дежурили больше, чем положено, практически не спали, потому что слышали опасность, выстрелы, и нас предупреждали, что нападение. И мы вам ничем не можем помочь, только вы можете на свои автоматы положиться. И вот, в 7 часов утра мы пили чай, я сидел, курил, и залетает этот командир, и так в спешке говорит, гранаты. Даже пока поймешь, мы попадали, в общем, где-то в... Порядке 5 выстрелов, 5 взрывов я услышал. Потом, через время, автоматы сразу начали шуровать по нам. Пришлось и мне стрелять, только я стрелял в стену, потому что оглушенный я не мог сообразить, что я делаю. Когда это все развеялось, я увидел, что лежит, я думал, он ну, без сознания, этот мой напарник, Панчук, Александр, она говорит, он мертвый уже, все. Я мерял пульс. Я и тебя привел все знания. Я говорю, что теперь? Ну, будем сидеть, я говорю, ждать. Я по рации ориентировался, я говорю, много раз всем, может, и больше звонил, говорю, 1-4, 1-4, это как наш самый главный, я говорю. Что делать? У нас разбомбили, и ходят они стреляют нам выжить не это вы сидите спокойным голосом отстреливаетесь то все мы целую ночь еще пробыли там и когда утром уже то что холодно то что страшно хоть и хавчик было в а хавчик уже тут мысли не о хавчике блин даже разваленный там туда практически не вылезешь я боялся что если еще бомбанут вообще завалят Панику поднял этот панчук, все говорит, я ухожу, ты как хочешь, оставайся. Он меня час или два упрашивал, давай, убежим, а я, у нас что получается? Если я по рации своим не сообщу, что я выхожу, то они будут считать, что это чужие и могут расстрелять и своих. То есть, потому что мы без предупреждения, без не информировали их, что мы идем к ним. И получилось так, что рация потухла, связь закончилась, обречение полное. И он говорит мне, давай вылазить, давай вылазить. Я говорю, давай трупа вытянем, чтобы это. И будем здесь сидеть, ну, ждать лучших времен. Хотя бы, говорю, если мы сутки проспали, давай еще хотя бы два, потом что-то может измениться. Хоть и рации нету. Но перед этим, как полностью потух рация, я успел сказать им, они говорят, прилетит Power, ловите. Прилетел дрон, он, возможно, где-то сбросил Power, но мы боялись выйти его искать. Когда потом все-таки решились, я собрал рюкзак-хавчик, другой мешок, все магазины, все возможные оружия, которые, можно там, power все вот эти шоколадки, электронные рации, которые у нас было три, а одна осталась целая, и какой-то паук еще целый, только мы не нам перед этим дали за деньги его, не знаю зачем. И мы вылезли с этим всем, я еще свой спальник прихватил. И вот когда вылазили, у нас там еще две спешки рядом метров пять в левую сторону и метров семь в другую. И, а он перед этим, Александр это говорит, пошли в сп там его любимая была. Мы вылезли, я говорю, а ты, ты выскочи, посмотри, а вдруг враг там находится. Нет, нет, нет. Потом мы вылезли, смотрю, дым, какой-то дымок, как будто кто-то курит. Мы прилезли в другую СП-шку, она говорит, я сейчас возьму гранату и брошу, а ты меня прикрой. Я долго с ним ругался, не хотел этого. Но все-таки он решился подорвать. Он говорит, я бросаю гранату и убегаю. Ты бежишь за мной. Ну, говорю, давай так. Он бросил гранату неудачно, ударилась обугов. Те солдаты остались живы, невредимы, но куда он убежал, я не увидел. Я долго кричал, думал, он обозвется, но я понял, что он где-то так далеко, что не будет э, меня ждать. Я потом просто открыл консерву, съел ее, ну и услышал шаги. Я думал, это наши. Я увидел, что... Сначала я увидел солдата, это медоед получается, и он так себя позывной. Он говорит, сдавайся, тебе будет лучше. Я автомат, ну как, у меня он был на предохранителе, я даже его не опускал, чтобы стрелять. Я так взял его, потом кинул, говорю, хорошо, я говорю, вы меня не убьете, он нет. Мы зашли в этот блиндаж, они дали мне сигарет, объяснили, что они такие, как и мы, они тоже хотят домой, в одного в жена, в другого там семья. Меня спросили, как я живу, как, говорю, вот так вот. И через время этот мой напарник, который меня кинул, тоже как-то появился. Его заметил кто-то, я не помню. По-моему, медоед его и заметил. Он сдался тоже. Он сидел в кущах, смотрел, что со мной будет. Застрелят меня, либо в плен. Наверное, решил тоже пойти в плен. Ваши бойцы относились ко мне не хуже, то есть как не хуже, чем мои соотечественники, даже порой лучше. Жил я с родителями. Родители живы. Чем занимался до войны на гражданке? Подрабатывал где мог. В основном дома огород выращивал. У меня два огорода, и за ними следил. Домосед. К украинской власти я относился всегда негативно. И Зеленский, как и Порошенко, и Янукович никогда меня не радовали. Сколько я прожил, и они ни за кого не голосовал. У меня они все не вызывали никакого доверия. Меня отец даже убалтывал, давай за Зеленского бюллетень кинешь. Я говорю, а что он может сделать? Говорю, это маленький мальчик, он пришел к дядям, которые там 20-30 лет, уже бобры, зубры. И они ему просто не дадут ничего сделать. Ну Мы с ним ругались по этому поводу. Он говорит, ты не оптимист, вот надо вот Хорошая, говорю, политика же хорошая, тут надо логически мыслить. Ну вот и все. У нас там каждый третий практически Зеленского ненавидит. Потому что многие потеряли своих детей, многие покалечили, покалеченные вернулись из войны. Ну, жены остались, конечно, тоже не очень радостны. Поэтому нынешняя власть, что она? Ну, как я еще полагаю, они просто зарабатывают на нас деньги и все. Или как между собой делят деньги и Мы им не нужны. Вот я увидел это даже, когда был в блиндаже, это сам увидел, что отношение такое. Обещали, что на передовую не попаду, что будет все хорошо, будет все спокойно. Деньги мы вам платим. Вдруг шо, приедет машина, эвакуирует, отвезет вас в больничку. А если там какое-то серьезное ну, телесное повреждение, отпустят домой, а там, если комиссия скажет, что вы не будете уже дома. Ну, только чуть-чуть покалечены. Если я вернусь домой, так меня наша власть будет искать. Ну, да, я... Как обмен? Это меня туда, кого-то из ваших вам, да? Да пожалуйста, Все я да. согласен. Спасибо вам, что ваши солдаты не застрелили меня, то, что я боялся.